Так это же нормально для любви-то. Иван Степанович, вы так до инфаркта доведете. Рыч старый испугалась, я понимаю. А чё это я старый? А чё вы волков боитесь? Волки не гавкают, они воют и кусают. О волках. Что-то я давно Валюху с Анатольевичем не слышал. Слушайте, Юрий Анатольевич, да что вы сначала кричали, а потом куда-то пропали? Ну, Там прошел кто-то. кто? Лось, думаю. Ага, лось, здесь. Ха, у страха рога велики. Ни Леша, ни Жени. Понял, они заблудились. В милицию звонить, сами мы не справимся. Поселок поднимайте. Да так, чтобы человек 100 с факелами. Факел зачем? День еще. Это сейчас светло, а факела они волков отпугивают. Да и потом в хозяйстве пригодятся. Какие тут опять про волков.